Привет. Сир Алистер сказал, что я буду твоим напарником. Но должен предупредить. Я не очень хорошо вижу. Иди встань у огня. Здесь теплее. Нет, ничего, я в порядке. Неправда. Ты мерзнешь. Я боюсь высоты. Ты не умеешь биться, не видишь. Боишься высоты, наверное, всего остального. Что ты здесь делаешь, Сэм? Утром, в день моих 18-х именин, ко мне пришел отец. Ты почти мужчина, сказал он. Но ты недостоин моих земель и титула. Завтра ты облачишься в черное, откажешься от всех прав на наследование и отправишься на север. А если нет, сказал он, то мы устроим охоту. И где-нибудь в лесу твой конь споткнется, ты упадешь с седла и умрешь. Так я скажу твоей матери. Ничто не доставит мне большего удовольствия. Завтра сир Алистер снова заставит сражаться, да? Да, заставит. Лучше у меня все равно не получится. Ну, и хуже быть не может. Ha, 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 ha.